приготовил стихи, пожалуйста. Ты знаешь какой-нибудь стишок? Про Новый год. Ты знаешь про Новый год? Выходи, пожалуйста. Расскажи Деду Морозу и стихотворение. Что? Погромче, да? Погромче чуть-чуть. Ребятки, отдохнул я, вас послушал. А ну-ка, кто теперь загадки мои отгадает? Зимние да новогодние. С кем Мороз играет в прятки? В белой шубе, в белой шапке. Знают все мою дочурку, а зовут ее... Снегурочка! Молодцы, ребят. Вот еще одна загадка. С неба... Падают зимой и кружатся над землей. Легкие пушинки, белые снежинки. Ай, ребятки, молодцы. А вот еще одна загадка. Посложнее, потруднее. Вот идет какой-то дед. Шубу теплую одет. На плечах его мешок. Дед Мороз. Молодцы, правильно, ребят. Еще одна загадка. Я прихожу с подарками, ищу огнями яркими, нарядная, забавная. На Новый год я главная. Молодец, внучка. Кто отгадал? Молодец, Ева, молодец. На Новый год самое главное. Кто у нас, ребята? Ёлка, конечно. Так я побежу. Загадки отгадывать, вы у меня мастера большие. Ёлка какая у вас хорошая. Папи. Ай да ёлочка краса. Папи. Как пушисто, хороша. Чтоб на ёлке загорелись разноцветные огни, дружно скажем. Раз, два, три. Ёлочка, пари. Дед Мороз зажег нам елочку. Спасибо, Дедушка Мороз. Спасибо, Снегурочка, что вы к нам пришли. И зажгли нам елочку. А елка подарки сразу спрашивает. А вы знаете мою любимую новогоднюю песенку про елочку? Да. Так давайте же как споем ее все вместе. Мы дружно встанем в хоровод. Давайте в хоровод. И дружно встанем в хоровод. Нас Дед Мороз зовет. С Новым годом, с елкой, с песней, с хороводом.